Salam, hörmətli müəllimlər. Biz verilişimizin növbəti buraxılışı ilə qarşınızdayıq. Mövzumuz Rus dili xarici dil fənni üzrə olacaq. Biz bugün qonağımızla bərabər mətn üzrə iş bölməsinə nəzər salacağıq və orada olan test tapşırıqlarını nümunələr üzərində izah eləməyə çalışacağıq. Bugünkü mövzu ilə bağlı qonağımız isə Darya xanım Kiberlinskayadır. Salam, Darya xanım. Salam, Pervina xanım. Darya xanım, Rus dili xarici dil fənni üzrə qiymətləndirmə çərçivəsinə nəzər saldıqda, orada müxtəlif bölmələr var. Təbii ki, həmin bölmələrə dair də müxtəlif test tapşırıqlarının sayı qeyd olunub. Zəhmət olmasa bu haqda bizə məlumat verərdiniz. Neçə bölmə var və hər bölmə üzrə olan test tapşırıqlarının sayı nə qədərdir? Deməli, bizdə 3 bölmə var. Leksikologiya, dil qaydaları və oxuyub anlama və bugün biz oxuyub anlama üstündə işləyəcəyik. Bizim bugün mövzumuz mətnlə iş və bunun üstündə bizim 13 sualımız olacaq və həmçinin dialoqların üstündə işləyəcəyik. Bəs bu mətn üzrə iş bölməsində müəllimlərin hansı səriştələri, hansı bacarıqları yoxlanılacaq? Burada müxtəlif mövzulara əsasən müxtəlif suallar olacaq və məsələn, mətnin əsas fikrini təyin eləmək, mətni adlandırmaq, dialoqu tamamlamaq və yaxud mətndə qeyd olunan sözün mənasını tapmaq və yaxud onu sinonimik frazeoloji birləşməklə əvəz eləmək və s. Öncəki dil fənlərinə dair olan çıxışlar zamanı bildirildi ki, orada bir neçə mətn təqdim olunur ki, hansılarda ki, bir mətn bir test tapşırığı ilə müşahidə olunur. Amma elə mətnlər də təqdim olunur ki, orada bir mətnə müvafiq 3 test tapşırığı təqdim olunur. Bu, rus dili xarici dil fənnində də eyni ilə belədirmi, yoxsa burada daha fərqli məqamlar var? Bəli, Pərvinə xanım, rus dili fənni üzrə 6 mətn nəzərdə tutulur. Bunlardan 5 mətn bizim həmişəki bir suallı mətnlər olacaq. Bir mətnə aid isə 3 sual olacaq. Deməli, ondan əlavə də 2 dialoq. Bəli, onun əlavə 2 dialoq olacaq, onları tamamlamaq lazım olacaq, məntiqli olaraq və yaxud onu təzdən qurmaq lazım olacaq. Təşəkkür edirəm məlumat üçün. Buyurun, artıq biz nümunələrə keçə bilərik. İtaq, naş pervi tekst. Davayte proçitayım. Подвиг азербайджанских солдат при освобождении Карабаха был историческим моментом, запечатлевшим мужество и преданность своей стране. Карабахский конфликт длительное время терзал регион, и многие люди страдали от последствий военных действий. Однако, благодаря героизму воинов и их неустрашимой борьбе за свободу, удалось освободить значительные территории от оккупации. Солдаты демонстрировали высокий профессионализм, дисциплину и смелость на поле боя, несмотря на сложности и опасности, с которыми им приходилось сталкиваться. Их подвиг восхищает и вдохновляет не только соотечественников, но и людей по всему миру. Освобождение Карабаха стало символом несгибаемой воли и национального единства, а героические поступки солдат останутся в памяти поколений как пример самоотверженности и готовности защищать свою родину. Итак, первый вопрос к этому тексту звучит так. Озаглавьте текст. У нас есть 5 вариантов ответов. Давайте прочитаем каждый из них и выберем, какой будет наиболее подходящим. Итак, вариант А – освобождение Карабаха, вариант Б – воля и смелость, далее – героизм и азербайджанских солдат, Д – вариант Карабах – сердце Азербайджана и вариант Е – борьба за свободу. Если мы посмотрим на все 5 ответов, мы поймем, что они все, в принципе, относятся к одной и той же теме, но так как текст построен и основан на отражение темы героизма азербайджанских солдат, в данном тексте мы выберем вариант С. Следующий вопрос звучит как «Дополните диалог», о чем мы и говорили ранее. В данном диалоге пропущены 4 реплики. Также даны эти 4 реплики. Значит, что мы должны сделать? Мы должны поставить их в логическом порядке. Итак, привет, Анна, как прошло твое путешествие в Баку? Далее Анна дает какой-либо ответ, потом идет следующий вопрос, на который есть такой ответ. Мне очень понравились старинные улочки и архитектура, особенно дворец Шерваншахов. Итак, выбираем первую реплику. Это должно быть приветствие. Из 4 предложенных приветствие у нас под номером 4, значит, мы будем выбирать тот ответ, в котором первая цифра – это 4. Значит, это либо Б, либо С. Второй ответ. Звучит замечательно. Что тебе понравилось больше всего? И на который уже дается ответ девушкой по имени Анна, что ей понравилось больше всего гулять по Баку.
Замечательно. Ого, звучит как приключение. Какие планы на следующее путешествие? Как вы заметили, у нас и в варианте Б, и в варианте С первые и вторые цифры совпадают. Значит, нам нужно делать следующий выбор. О, отличный выбор. Удачи в новых приключениях. Значит, девушка собирается поехать еще куда-то. Следовательно, мы выбираем цифру номер один, реплику. Я думаю о поездке в Грузию. Хочу увидеть горы и попробовать национальную грузинскую кухню. Значит, ответ будет Б. Вот тут, я думаю, все видно. Зеленым выделены вставленные реплики. Так, следующий. Еще один вариант работы с диалогом, еще один вариант вопроса. В этом вопросе нужно выбрать логически верное продолжение диалога. Как вы видите, тут пропущено 3 реплики, но при этом дано 7 вариантов ответов. Следовательно, некоторые из них, а то есть 4, не будут подходить к данному диалогу. «Привет, можешь помочь мне с докладом?» Следовательно, следующая реплика должна быть либо положительный, либо отрицательный. Давайте посмотрим, что у нас есть из этого. Давай как-нибудь потом, сегодня я не успею, у меня много дел. Если мои знания будут полезны, я только рад. И привет, конечно. Соответственно, мы должны выбрать в первую очередь слово «привет», потому что мы должны поздороваться. Значит, первым будет цифра 5. Опять-таки у нас есть два варианта, либо А, либо Д. Следующая реплика номер 3. «Привет, конечно. Спасибо, ты меня очень выручишь». То есть человек уже согласился, далее пропущены снова 2 реплики, и следующая реплика «Я всегда рад». Значит, нам остается выбирать из оставшихся. Как мы видим, у нас в двух вариантах одинаковый второй пункт, значит, мы выберем 3. Если мои знания будут полезны, я буду только рад. И в конце «Я всегда рад», значит, выбираем из оставшихся 2, это либо 7, либо 6. 7 звучит как «Тогда я попрошу Азада». То есть это подразумевает то, что человек отказался, но это не в нашем случае. Значит, следовательно, мы выбираем реплику под номером 6. «Я твой должник». Так, тут уже все видно, я думаю. Зеленым отмечены пропущенные реплики, чтобы было удобно. Также выбран верный вариант ответа. Следующий вопрос снова по тексту. Читаем текст. Гуманность – это одно из самых высоких и важных качеств человека. Это способность проявлять сострадание, понимание и доброту к окружающим. Гуманность проявляется не только в отношении к людям, но и к животным, природе и окружающей среде. Когда мы проявляем гуманность, мы становимся более терпимыми и заботливыми, мы уважаем чужие права и чувства, помогаем тем, кто в нужде. Она позволяет нам видеть в других не только различия, но и общие ценности и цели. В современном мире, где часто проявляется агрессия, недоверие и эгоизм, гуманность играет особенно важную роль. Она способна преодолевать различия и конфликты. Гуманность не ограничивается словами, она проявляется в наших поступках, решениях. Это умение быть добрым и отзывчивым даже в сложных ситуациях. И чем больше людей проявляет гуманность, тем светлее становится мир вокруг нас. Итак, мы видим вопрос. Укажите правильную последовательность пунктов плана. Чтобы правильно на него ответить и легко подойти к нему, нужно посмотреть, сколько у нас абзацев. У нас 4 абзаца, значит, в каждом из них мы должны выбрать что-то основное. Итак, давайте обратим внимание на 4 пункта плана. Символ заботы, терпения, помощи, высшее качество, мир зависит от нас, важная роль. Следующим нашим шагом будет прочтение каждого абзаца отдельно. Гуманность – это одно из самых высоких и важных качеств человека. Итак, тут у нас есть слово, которое нас относит к пункту номер 2 – высшее качество. Следовательно, мы, предположительно, напишем его первым. Следующий абзац – когда мы проявляем гуманность, мы становимся более терпимыми и заботливыми. То есть гуманность выступает в виде символа заботы, терпения и помощи. Следовательно, следующий пункт плана будет единица. Так как у нас уже есть тут такой вариант и нет похожего, все-таки мы проверим и следующие 2 абзаца. Третий абзац о том, что гуманность часто играет очень важную роль. Значит, у нас будет 2, 1, 4. И последний абзац – это 3, потому что при помощи гуманности мир становится добрее и лучше. Давайте проверим ответ. Да, как и отмечено, вариант D – 2, 1, 4 и 3. Следующий текст – это текст, по отношению к которому созданы 3 вопроса. То есть у вас все время будет повторяться один текст, но будут разные вопросы. Итак, давайте прочитаем текст. Как видите, у него есть название «На что нужны мыши?». «Весной я пошел смотреть свои яблони и увидел, что мыши кругом объели их кору так, что вокруг каждой яблони кора была съедена, как белое кольцо».
Яблони колыхались и благоухали, все они цвели и дали бы плоды, однако теперь они пропадут, потому что сок деревьев ходит по коре, как будто в человеке кровь ходит по жилам. Мне жалко было смотреть на мои яблони, и я пошел домой, где поведал деду свое горе и то, как побил бы всех мышей на свете. А дед мне сказал, если бы ты побил всех мышей, первыми за них пришли бы просить кошки. Они бы сказали, когда ты уничтожишь мышей, нам нечего будет есть. Потом пришли бы лисицы, они бы тоже просили, без мышей нам надо будет красть кур и цыплят. После лисиц ходили бы то тетерева, то куропатки. Я удивился, но дед сказал, им мыши нужнее всего на свете, они не едят их. Но если ты мышей погубишь, то лисицам будет нечего есть. Они разорят гнезда этих птиц, ведь все мы на свете друг другу нужны. Итак, первый вопрос, относящийся к данному тексту, это вопрос про пословицу, которая соответствует содержанию текста. Итак, наш текст был о том, что некий мальчик сокрушался по поводу того, что все его прекрасные яблони пропали, из-за пережитого горя ему захотелось уничтожить всех мышей на свете. Но так как мы все для чего-то нужны, это сделать совершенно невозможно, как и объяснил ему дедушка. Итак, давайте посмотрим на 5 вариантов пословиц. Цыплят по осени считают. Данная пословица говорит о том, что результат виден после какого-то периода. Соответственно, она не подходит к содержанию текста. Назвался груздем, полезай в кузов. Эта пословица говорит нам о том, что если ты взялся за какое-то дело, то его нужно продолжать. В тексте об этом ничего не сказано. Вариант С. Всякому нужно место под солнцем. Это уже больше подходит, потому что каждый из нас занимает в мире какое-то место. Вариант Д. Доброе слово и кошке приятно. То есть это о доброте, о правильных взаимоотношениях, но текст снова не про это. И последний вариант. Не торопись словом, торопись делом. То есть нужно придавать значение своим словам, если ты собираешься что-то делать. Итак, из представленных вариантов наиболее подходящий вариант – это вариант С, потому что, если вы посмотрите на последнее предложение этого текста «Все мы на свете друг другу нужны», оно как раз-таки о том, что для каждого из нас есть место в этом мире. Опять тот же самый текст, но теперь следующий вопрос. Я думаю, что его содержание вы уже более-менее запомнили. Теперь разберем следующий вопрос. Укажите верные и неверные утверждения соответственно. Данный вопрос – соответствует компетенции, в которой проверяются причинно-следственные связи. Итак, у нас есть 6 утверждений. Давайте мы их всех прочтем. Первое. Яблони уже зацветали. Второе. Кошки не были против уничтожения мышей. Яблони дадут хороший урожай. На земле все нужны. Сок в коре подобен крови у человека. Мыши не нужны, так как приносят вред. Вроде бы можно подумать, что каждое из утверждений верное, но давайте вернемся к нашему тексту. Итак, первое утверждение. Яблони уже зацветали. Если мы посмотрим на первый абзац, мы увидим, что яблони колыхались и благоухали. Благоухали, значит, они цвели и источали приятный аромат. Поэтому вариант под номером 1 нам подходит, и мы его отметим как верное утверждение. Вариант 2. Кошки были не против уничтожения мышей. Вроде правильно, потому что кошки как раз-таки уничтожают мышей, но, как отметил в тексте дедушка, который объяснял своему внуку важность всех, он сказал о том, что кошки, наоборот, пришли бы просить за то, чтобы мышей не уничтожали. Поэтому данное утверждение не относится к этому тексту. Утверждение номер 3. Яблони дадут хороший урожай. Яблони уже зацвели. И можно было бы подумать, что они на самом деле принесут урожай, но дело все в том, что мыши объели их кору, и сейчас это невозможно. Следовательно, этот пункт не подходит, он неверный. Значит, у нас уже 2 неверных пункта, 2 и 3. Ищем похожий вариант, в котором 2 и 3 это неверные, и из предложенных ответов это вариант Б. Но давайте мы и остальные, естественно, тоже проверим. На земле все нужны. Если вы посмотрите на первый вопрос, вы увидите, что это утверждение повторяет первый заданный вопрос. На земле все нужны, и на самом деле последнее предложение об этом и говорит. То есть 4 мы отнесем в разряд верных утверждений.
Пятое утверждение. Сок в коре подобен крови у человека. Да, у нас есть такое выражение в начале текста. И последнее, шестое. Мыши не нужны, так как приносят вред. Мыши нужны, как и все остальные, потому что от них зависит вся дальнейшая цепочка. Таким образом, у нас получилось, что верное утверждение – это 1, 4 и 5. Неверное утверждение – это 2, 3 и 6. И мы выберем вариант «П». И последний вопрос, относящийся к данному тексту, он звучит так. Укажите основную мысль текста. Давайте прочитаем вариант А. Вред, нанесенный деревьям, оправдан. Это в корне противоречит содержанию текста. Все живое на земле имеет свою ценность. Это уже то, что должно нас остановить. Вариант С. Важность советов старших. Дедушка давал своему внуку советы, но текст не построен на этом. Уничтожение вредителей приносит несомненную пользу. Да, естественно, уничтожение вредоносных каких-то животных или насекомых приносит свою пользу, но опять-таки текст не об этом, а скорее даже наоборот. И доверие – основа отношений. Мальчик доверял дедушке, поэтому открылся ему и рассказал. Но это подспудная тема, но не основная. Поэтому за основную тему мы выберем здесь вариант Б. Все живое на земле имеет свою ценность. Вариант Б у нас верный вариант. Еще один текст. Баку – старинный и красивый город на берегу Каспийского моря, являющийся столицей и крупнейшим городом Азербайджана. Этот город богат историей, архитектурой и культурным наследием. Своими узкими улочками, обрамленными старинными зданиями, Баку переносит посетителей в прошлое, когда здесь процветали торговля и культурный обмен. Особенно примечательны старые кварталы города, такие как Чаришахер, где можно увидеть древние мечети, дворцы и уникальные образы архитектуры. Город также славится своими современными достопримечательностями, включая высокие небоскребы, современные торговые центры и развлекательные комплексы. Баку известен своими культурными мероприятиями, включая фестивали, выставки и концерты. Любое время года тут можно встретить толпы туристов. Неотъемлемой частью культуры Баку является его кухня с богатым разнообразием блюд, включая плов, шашлыки, долму, пахлаву и многое другое. Гостям города обязательно стоит попробовать местные кулинарные изыски. Баку – это город контрастов, сочетающий в себе древность и современность, историю и инновации, что делает его привлекательным для туристов и исследователей. Один из вероятных вопросов к тексту – это вопрос, какого утверждения нет в тексте. То есть для того, чтобы на него ответить, нужно внимательно прочитать текст. Я советую это сделать не менее двух раз, чтобы точно не ошибиться. Вариант А. Баку сочетает в себе древность и современность. Да, у нас было такое предложение, это как раз последнее предложение. Вот Баку сочетает в себе древность и современность. Город находился далеко от торговых путей. Если мы вернемся в начало текста, мы увидим, что как раз-таки в одном из предложений указано, что в городе процветала торговля и культурный обмен. Следовательно, город не мог находиться далеко от торговых путей. Оставим этот вариант как вероятно верный. Прочитаем и все остальные. В Баку ежегодно проводятся различные фестивали. Да, об этом есть упоминание. Кухня – неотъемлемая часть культуры, безусловно. Даже перечисленное блюдо. И последний вариант. В Чаришахер много памятников древней архитектуры. Естественно, потому что Чаришахер – это наш древний город. Следовательно, выберем вариант Б, который не соответствует содержанию текста. Опять работаем с тем же текстом. Смотрите, вот тут такой вопрос, о котором я уже говорила. В предложении выделена какая-то часть. Какой фразеологизм соответствует выделенному выражению в тексте? То есть вам дается 5 фразеологизмов, и из них мы выберем один, который по значению соответствует выделенному выражению. Можно встретить толпы туристов. Посмотрим на наши фразеологизмы. Первый фразеологизм – куры не клюют. Это означает, что чего-то очень много, то есть толпы туристов и чего-то много, где-то может быть похоже. Второе. Одна нога здесь, другая там. Это означает, что нужно куда-то очень быстро дойти. Третий вариант. Яблоку негде упасть, то есть нет вообще свободного места. Малая толика – это когда чего-то мало. И последняя умопалата говорится о человеке, который очень умный. Соответственно, у нас, если толпы туристов, то мы выберем вариант С, потому что яблоку негде упасть как раз и обозначает то, что нет свободного места. И следующий, последний вопрос. Подберите синоним к подчеркнутому слову. У нас есть подчеркнутое слово в тексте.
Если мы внимательно прочитаем это слово и вдумаемся в его состав, мы поймем, что у него есть однокоренное слово «рамка», потому что обрамленный – это тот, что обнесен рамкой. Что-то, что должно быть чем-то обнесено, скажем так. И посмотрим на наши вероятные синонимы. Итак, вариант А – окруженный, Б – находящийся, С – защищенный, Д – разрушенный и Е – украшенный. Украшенный нам вообще не может подходить, разрушенный, соответственно, тоже из находящийся вообще не подходит по смыслу, значит, более подходящий по смыслу это А и С. Но обрамленный старинными зданиями не означает защищенный. Это означает, что он просто находится внутри старинных зданий, следовательно, мы выберем вариант А. На этом мы заканчиваем. Я желаю всем учителям удачи, успехов в экзамене. Уверена, что все пройдет замечательно. Ümid edirik ki, müəllimlərimiz bundan faydalanabiləcək və onların işlərinə yarayacaq. Sağ olun, müəllimlər. Növbəti buraxılışlarda görüşənə qədər.